зарылся. Остальные пиздец. Нет, только там будет. Закарлачивал в болоте. Ну да, здесь не проедешь. Здесь сейчас уваешься. Ну, кто-нибудь, конечно, подтянет. Кто-нибудь, конечно, подтянет. Обратно тоже дороги нет. Кто-нибудь, конечно, подтянет.
техніка, бля. Вездеход, да? Понял. Дядя осторожно. Написано Миша. Тут и похоронен. Хорошо, хоть песочек нормальный. Бачим там, пані. Я же говорю, сейчас воду все, блин. У него колеса от зимы были. Глянь сзади. Ладно, все уже нормально. Еще один боец. Сейчас тоже все сгребет нашим кенгуряникам. Все, легко, блин. Давай назад, руки закопай. Надо было наоборот ровнее и отбить так. Лопатами надо угол открыть. Но. Зато твои картины вообще только был так. О, все, последний? Я еще тут. Равно легче пройдешь, давай! Страшно. Лопанерный ход бы покинуть вагон, да? Так, а что, дальше надо шамиться? Бо вообще не пройдут. Наша почность. А, он сюда хочет проехать? А. Вот Коля хитрый, а? Ну. О,
Сама горит. Я хію.